75 году на службе закона. Прокуратура брестской области отзначает юбилей. Репортаж наших корреспондентов. 75 годов за этот час и Брешина, и Краина пережили шмат подей, и трагичных, и радостных. Зменялись ритмы и умовы життя. У весь этот час на обороне законности стояли и стоять прокурорские работники. Звычайные люди с незвычайно отказной задачей. Про любых обставинах, не глядя ни на что, отстойвать литеру закона. Мы ориентируемся на наших учителей. Мне, например, пришлось пройти через школу и Ивана Даниловича, и Олега Владимировича Лаврухина, который ныне прокурор Минской области, раньше он был моим учителем, и Светлана Николаевна Масла, которая также занимает сейчас пост в Генеральной прокуратуре, и многие другие учителя, которым мы благодарны. Поэтому только благодаря их опыту, их вот этому вложению в наши знания, конечно же, мы стали теми, кем мы стали. У якости транспорту подвода, велосипед, и уластные ноги. с инструментов только оловок и выключенная память. Так узгадывают в первые дни своей працовной биографии ветераны прокуратуры. Все немного изменилось. Неизменным застається задача служить закону и справедливости. Я не возвращался никогда раньше 10-11 часов домой, а дома ляжешь спать, а в голове думаешь, как подойти к этому делу, как его раскрыть. Потому что здесь слезы потерпевших с одной стороны, с другой стороны противодействуют адвокаты, родственники преступников. Хочу, чтобы и дальше в нашей прокуратуре работали люди честные, справедливые, ответственные, которым по ночам дела не дают спать. Нагляд за выполнением законодательства во всех сферах жизни региона, нагляд за следствием, поддержание державного обвинения в суде, оборона державных интересов, допомога громадянам. И только 175 прокурорских работников на всю область. Але и сегодняшние прокуроры годно выполняют справу. Об этом свидетельствует поменьшение злочинности, коррупционных правопорушений, гоноровые грамоты от выполнявшей улады депутатского корпуса, медали за бездокорную службу. Иншие подяки отримали в юбилейный день лепшие по службовых выниках. В этот праздничный день я с удовольствием хочу поздравить действующих прокурорских работников, ветеранов органов прокуратуры с этим знаменательным днем. Я хочу пожелать им крепкого здоровья, благополучия. Я хочу, чтобы ветераны всегда с теплотой и любовью вспоминали те годы, которые они провели с прокурорскими погонами чтобы молодые прокурорские работники равнялись на своих старших товарищей, на ветеранов, всегда с честью и достоинством несли высокое знамя прокурорского работника.